If I told you a date, what would you say? Let's say December 7, 1941. Ну, если бы я вам назвал какую-то дату, например, 7 декабря 1941 года. What would you say? Что бы вы сказали? Huh? Good day? December 7, 1941. Вспомните, что это был за день. 7 декабря. You live in America, you should know. Well, that's close, but more specifically. Но чтобы еще поточнее бы сказать об этом дне. That's right. Ralph knows history. Ralph знает историю. December 7, 1941 was the worst day. It was one of the worst days in American history. Знаете, этот день 7 декабря 1941 года был самым плохим днем в истории Америки. Pearl Harbor. The president F.D. Roosevelt said that this day will live in infamy. The day when президент Рузвельт сказал об этом дне, что этот день останется навсегда как самый печальный день. It was a totally unexpected. Это было абсолютно неожиданно. Totally shameful defeat. Абсолютно позорное поражение. A complete collapse. Абсолютное крушение. Have you had your December 7? Вы имели ли вы когда-нибудь каждый свое 7 декабря? In your life. В своей жизни. When you experience a total defeat. Когда вы испытываете полное поражение. And you know, there sometimes are big December 7s, and sometimes there are small December 7s sprinkled all over. Знаете, иногда бывает одно большое 7 декабря, и так вокруг такие небольшие 7 декабря, которые так вокруг нас рассыпаны. And especially if people sometimes have seen it, although we usually want to hide this shameful day in the furthest closet in our life, so that nobody would ever know about it. Никогда мы иногда мы не хотим и показывать эти дни, мы где-то храним их куда-то, прячем их куда-то в какой-то кладовке, чтобы никто даже и не видел эти позорные дни. And but sometimes people see it. Но иногда люди это видят. And they say, you are a Christian and you treat somebody like that? И тогда говорят, ага. Ты сам такое потерпел такое, и ты кого-то еще так. You're a Christian. И ты христианин, и ты так обращаешься с кем-то. Or maybe it's a moral failure. Или может быть это моральное падение. Maybe it's a sin, maybe it's a habit. Может быть это грех, может быть это привычка. And you have to live with that December 7 in your life. И вы вынуждены жить с этим 7 декабрем в своей жизни. It lives in infamy. И жить в позоре. What do you do with that? И что вы с этим будете делать? I don't know. Maybe you don't have those things. I have a lot of them. Я не знаю, может быть, вы не имеете таких дней, но я имел много таких дней. So, what do you do with it? Что вы делаете с этим? Today I would like to continue what we started, which I actually didn't announce as a series on the names of God. Сейчас мы продолжим сегодня серию, которую я не называл как серию, но которая связана с именами Бога. And already several times we have talked about different names of God. Remember, we talked about Jesus, God is our shepherd, God is our rock. Вы помните, мы уже неоднократно говорили об этих именах. Господь скала моя, Господь пастор мой. Today we will find another name of God. Сегодня мы откроем новое имя Божье. In connection on our days of infamy, которое будет связано с нашими днями позора. Which we don't know where to hide. Который мы не знаем, куда спрятать. Yet which haunt us all our lives. И который преследует нас всю нашу жизнь. And today we will talk about it in the framework of a prophet of the Old Testament. И сейчас мы будем говорить о
том, что говорит по этому один из старых пророков, из больших пророков. Prophet Jeremiah. Пророк Иеремия. What do we know about the prophet Jeremiah? Что мы знаем об этом пророке? Anybody? Apart from the fact that he was living in the Old Testament time. Ну, кроме того, что он жил во времена Старого Завета. Что еще мы знаем о нем? Yes, and what kind of time he lived in? А в какое время в истории Израиля он жил? Very hard times, очень, very good. Очень трудное время, да, очень This was around the turn of 7th and 6th centuries. Это было где-то на границе 7-6 века. And the time was very bad. People had wandered away from God. И было очень плохое время, очень трудное время. Народ уклонился от Божьего пути. It seemed that everything was lost. И казалось, что все потеряно. It seemed that Israel had experienced the worst defeat of their history. Казалось, что Израиль испытывает самое большое поражение в своей истории. It seemed that they had many December 7th in their lives. Казалось, что в их жизни было очень много 7 декабря. And no wonder that sometimes Jeremiah is called a weeping prophet. Иногда Иеремию называют плачущим пророком. He was talking about the judgment coming upon Judah and Israel. Он говорил о том, что судный день идет на Израиль и Иуду. And it did come in the form of Babylon. И он этот день пришел в форме Вавилона, нашествия. And Nebuchadnezzar. В лице Навуходоносора. Remember, Daniel was taken away from Israel. Помните, в это время Даниил был взят от народа израильского. And finally, in year 587. Jerusalem was totally destroyed. И в конце концов, и в 585 году Иерусалим был абсолютно разрушен. A time of defeat, unexpected. Время поражения, неожиданного. Shameful defeat. Позорного поражения. How can the people of God go on living at a time like that? Как должны были продолжать жить люди после этого поражения? Yet God gave them a message of hope through the same weeping prophet Jeremiah. И тем не менее Господь дал послание надежды через этого плачущего пророка Иеремию. Let's go to chapter 23. Давайте откроем 23 главу. Chapter 23. 23 глава. There was a message of hope. Там был послание надежды. An oracle of a new era coming. И пророчество о том, что скоро новая эра откроется. And specifically about the coming of Messiah. И конкретно о приходе Мессии. Let's start in verse 3. Давайте начнем с 3 стиха. I myself will gather the remnant. И соберу остаток стада моего. This is God speaking through the prophet. Это Господь говорит через пророка. And he says, I myself will gather the remnant. Я лично соберу остаток народа моего из всех стран. The remnant of my flock out of all the countries where I have driven them, and I will bring them back to their pasture, where they will be fruitful and increase in number. И соберу остаток стада моего из всех стран, куда я изгнал их, и возвращу их во дворы их, и будут плодиться и размножаться. I will place shepherds over them who will tend them, and they will no longer be afraid or terrified, nor will any be missing, declares the Lord. В 4 стихе читаем: и поставлю над ними пастыри, которые будут пасти их, и они уже не будут бояться и пугаться, и не будут теряться, говорит Господь. Remember, we talked about God as our shepherd. Помните, мы говорили о том, что Господь наш пастор. This is resonating with that thought that God himself will be our shepherd. Это перекликается с этой мыслью о том, что сам Господь будет нашим пастырем. But he goes further. Он идет дальше. The days are coming, declares the Lord, when I will raise up to David a righteous branch, a king who will reign wisely and do what is just and right in the land.
Но дальше идет продолжение, пятый стих. «Вот наступают дни, говорит Господь, и восставлю Давиду отрасль праведную, и воцарится царь, и будет поступать мудро, и будет производить суд и правду на земле». Why is he talking about David? Почему он говорит о Давиде? David was long dead at this time. Давид уже был в то время давно умершим. Exactly. Because David was a type of somebody else much bigger, much greater than him. Да, почему-то, потому что Давид был прототипом кого-то большего, великого. He was a type of Jesus, the coming Messiah. Он был прототипом Иисуса, грядущего Мессии. I will rise up to David a righteous branch. He's talking about Jesus Christ, the Messiah. Он говорит, я поставлю Давиду отрасль праведную. Он говорит о Мессии. And then in verse 6, he's more specific. In his days, Judah will be saved and Israel will live in safety. This is a name by which he will be called. And then he gives the name of God. И дальше он уточняет в 6 стихе. «Во дни его Иуда спасется, и Израиль будет жить безопасно, и вот имя его, которым будут называть его». The Lord, our righteousness. Господь – наша праведность. In Hebrew it's Yahweh Tzidkenu. На еврейском это звучит Yahweh Tzidkenu. The Lord, our righteousness. Господь – наша праведность. This is at the core of the gospel. Это мысль, это мотив Евангелия. It's in the very core, the very center of the gospel. Это самый центр, самое сердце Евангелия. The message of hope, the good news, the Lord is our righteousness. Это весть надежды о том, что Господь наша праведность. And let's go to Jeremiah 33 now. Давайте идем, обратимся к 33 главе этого пророка. Where he continues the same kind of prophecy in verse 14 and onwards. И дальше в 33 главе он продолжает тоже пророчество, стиха, начиная со стихах 14-го. The days are coming, declares the Lord, when I will fulfill the gracious promise I made to the house of Israel and to the house of Judah. Вот наступят дни, говорит Господь, когда я выполню то доброе слово, которое изрек о доме Израилевом и о доме Иудином. In those days and at that time I will make a righteous branch sprout from David's line. В те дни и в то время возвращу Давиду отрасль праведную и будет производить суд и правду на земле. In those days Judah will be saved and Jerusalem will live in safety. This, okay, yeah, go ahead. И дальше в 16 стихе. И в те дни Иуда будет спасен, и Иерусалим будет жить безопасно. And once again he gives the name of God, and this is the name by which it will be called, the Lord our righteousness. И дальше он опять подчеркивает то же имя, и нарекут ему имя Господь оправдание, праведность наша. He's talking about the coming Messiah, the Davidic King, Jesus Christ, and his name is the Lord our righteousness. И он говорит, опять говорит, подчеркивает то, что царь из рода Давидова будет Господь, он будет царь, и имя его будет Господь праведность наша. You see the all through the Bible there is a theme about a covenant. Вы видите, на протяжении всего, всей книги Священного Писания все время проходит эта тема. Господь, наша... Covenant. А, завет. Now, тема о завете нашего what Господа. Is a covenant? В общем, что такое завет? Yes, it's like an agreement. Это как соглашение. Соглашение, договор. Very good. Now, but we talk about the old covenant and the new covenant. Но мы говорим о старом завете и о новом завете. And in the old covenant, what was the principle? Какой был принцип в старом завете? Yeah, but that's the kind of a spin-off of the covenant. But the covenant was God said,
I'll give you the commandments. And the people said, we will keep them. We'll live according to your commandments. Но смысл был такой. Господь сказал, я даю вам заповеди, и вы исполняйте их. В соответствии, и народ сказал, мы исполним. And the very, very core of a covenant is what God says, I will be your God, will you be my people? Но самый смысл этого был в том, что я буду вашим Богом, вы будете моим народом. Will you be my people? God is inviting us. То есть приглашает быть его народом, его детьми. And people said, yes, we'll keep all your covenants and we will be your people. We will do that. И люди воскликнули, да, мы будем твоим народом, и мы будем выполнять все. And once they left the presence of God and went home, what did they do? И когда они отошли в этот момент, повернулись домой, что они сделали? They broke the covenant right away. Они сразу разорвали этот завет. And the next time around they said, yeah, God, we'll keep your commands and we'll be your people. И следующий раз было то же самое. Да, Господи, мы будем все выполнять и будем твоим народом. And then they turned around and they broke the covenant. И только они поворачивались, они снова нарушали. They had December 7 every other day. То есть 7 декабря приходило к ним через каждый день. That was the reality of the old covenant. Вот это была реальность этого старого завета. And through prophet Jeremiah, God told the Israel in chapter 31. И в 31 главе Господь обращается к своему народу через пророку Иеремию. And he says, the time is coming, declares the Lord, verse 31. И 31 стих 31 главы говорит, when I will make a new covenant. Вот наступают дни, говорит Господь, когда я заключу с домом Израиля и с домом Иуды новый завет. It will not be like the covenant I made with their forefathers. When I took them by the hand to lead them out of Egypt, because they broke my covenant, though I was a husband to them, declares the Lord. Не такой завет, как я заключил с отцами их в тот день, когда взял их за руку, чтобы вывести их из земли египетской. Тот завет мой они нарушили, хотя я оставался в союзе с ними, говорит Господь. This is the covenant I will make with the house of Israel after the time, declares the Lord. I will put my law in their minds and write it on their hearts. I will be their God, and they will be my people. И 33 стих говорит, но вот завет, который я заключу с домом Израилевым, после тех дней, говорит Господь, вложу закон мой во внутренность их, и на сердцах их напишу его, и буду им Богом, и они будут моим народом. No longer will a man teach his neighbor or a man his brother, saying, know the Lord, because they will all know me, from the least of them to the greatest, declares the Lord. For I will forgive their wickedness and will remember their sins no more. И 34 стих продолжает. И уже не будут учить друг друга, брат брата, говорить, познайте Господа, ибо все сами будут знать меня, от малого до большого, говорит Господь, потому что я прощу беззакония их, и грехов их уже не воспомяну более. How is it possible? Как это возможно? They keep breaking the covenant. Они продолжали нарушать завет. And God says, still I will call you my people. А Господь говорит, я буду называть вас моим народом. This is not fair. Это же нечестно. Неправильно. It's not right. Это неправильно, неверно. If somebody said eye for an eye. Tooth for a tooth. Если раньше говорили глаз за глаз, око за око. This is the new covenant, my friends. Это новый завет, друзья. The new way that Jesus inaugurated, that Jesus brought into reality for us. Это тот новый завет, то новое, что Иисус принес для нас. That is what is called the gospel, the good news. Вот это называется Евангелием, доброй вестью. And the gospel is the most scandalous thing in this world. И Евангелие это самая скандальная вещь в этом мире. Because it's not fair. Потому что это несправедливо. You break the covenant, you deserve to die, but you get a gift. Вы нарушили завет, вы заслуживаете смерти, но вы получаете дар.
You know, in the 16th century, some people in the church, which was the prevailing church, started to think about it and discovered this wonderful truth about righteousness by faith. И вы знаете, в 16 столетии Божьи дети, они искали это в Священном Писании, и они открыли для себя эту истину, праведность. People like Martin Luther. Такие люди, как Мартин Лютер. And the other reformers. И другие реформисты. Discovered the gospel in God's word in Jesus Christ. Они открыли для себя вот это Евангелие, чудную весть в Божьем слове. And the basis of it could be summarized in Romans chapter 1. И основа этого может быть сконцентрирована в первой главе послания апостола Павла к римлянам. In verse 16. В 16 стихе. I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God for the salvation of everyone who believes, first for the Jew, then for the Gentiles. Ибо я не стыжусь благовествования Христова, потому что оно есть сила Божья ко спасению всякому верующему, во-первых, иудею, потом и еллину. For in the gospel a righteousness from God is revealed. Потому что в этом открывается праведность Божья. A righteousness that is by faith from first to last, just as it is written, the righteous will live by faith. В нем открывается праведность Божья от веры и к вере, как на веру, на как написано, праведный верою жив будет. So what is the difference between the Old Testament and the New Testament? Итак, какая же covenant, разница? New, Old Covenant and the New Covenant. Итак, какая же разница между Старым Заветом и Новым Заветом, между Старым Договором и Новым Договором? You see, the New Covenant is that the righteousness is from God and is revealed by faith. В Новом Завете говорится о том, что праведность от Бога, и она открывается через веру. You see, in the old covenant, people said, "We will keep your commands. We will be your people." В Старом Завете люди говорили, обещали, мы будем выполнять, мы будем с тобой в Завете. We will live a righteous life. Мы будем жить праведной жизнью. But in the new covenant, there is a righteousness outside of us. Но в Новом Завете есть праведность вне нас. We can't achieve this righteousness ourselves. Мы не можем достигнуть этой праведности сами. And God offers us a righteousness that is outside of ourselves. И Господь предлагает нам праведность, которая вне нас. Outside of us, meaning that is in Jesus Christ. Что значит вне нас? Это значит, что она заключена в Иисусе. External righteousness. Это внешнее, меняемая праведность. In Romans chapter 3. В третьей главе послания к римлянам. Verses 21 and onwards. Начиная с 21 стиха и далее. But now a righteousness from God, apart from law, has been made known, to which the law and the prophets testify. Но ныне, независимо от закона, явилась праведность Божья, о которой свидетельствуют закон и пророки. This righteousness from God comes through faith in Jesus Christ to all who believe. There is no difference, for all have sinned and fall short of the glory of God and are justified freely by His grace through the redemption that comes by Jesus Christ. С 22 до 24 стиха. Правда Божья через веру Иисуса Христа во всех и на всех верующих, ибо нет различия, потому что все согрешили и лишены славы Божьей, получая оправдание даром по благодати Его, искуплением во Христе Иисусе. You see, God is offering a righteousness that doesn't exist in us, apart from the law. It's free for the taking. Видите, Бог предлагает нам праведность, которая вне, она отдельно от закона, которая не в нас. See, Paul is discussing this righteousness and salvation in the epistle to Romans. And in first three chapters, he is describing how in the Old Testament the Jews and Gentiles failed. И в первой, второй и в третьей главе послания к
к римлянам, апостол Павел говорит об этой праведности, и он говорит о том, что в Старом Завете иудейский народ не смог это выполнить. And the Gentiles also failed. И язычники тоже не смогли ничего сделать. And in chapter 4, и в 4 he главе is giving examples how in the Old Testament there were people who accepted the righteousness that comes from God. И далее в 4 главе он говорит о том, как и в Старом Завете были люди, которые приняли эту праведность, которая от Бога. There were examples of righteousness by faith even in the Old Testament. Были примеры праведности людей, принявших праведность по вере и в Старом Завете. He's talking about who in chapter 4? Abraham. О ком он говорит? Об Аврааме. And he said Abraham believed and it was credited to him as righteousness in verse 3. И в третьем стихе что он говорит? Ибо поверил Авраам Богу, и это вменилось ему в праведность. You see, Abraham lived in the time of the Old Testament. Вы видите, Авраам жил во времена Старого Завета. Old covenant, and yet he believed in God. He had gotten the concept of the new covenant already at the time of the Old covenant. Вы знаете, хотя он жил во времена Старого Завета, но он понял, он уловил то, что в этом завете была надежда на праведность от Бога. The Lord, our righteousness. Господь, наша праведность. As Paul says in chapter 3, as we read, all fall short of God's glory. И мы читали сегодня и повторяем о том, что он говорит, что все согрешили. И лишены славы Божьей. We are all sinners. We can't generate our own righteousness to satisfy the requirements of God. Мы все грешники, и мы не можем воспроизвести сами эту, сделать эту праведность, которая бы отвечала всем требованиям Божьего закона. And that's why we need Jesus's righteousness. Поэтому мы нуждаемся в праведности Иисуса, which we receive by faith. Которую мы получаем по вере. I like how Paul describes that God whom Abraham believed in verse 17, chapter 4. И мне нравится, как в 4 главе он описывает, Павел описывает Давида, который Авраама, который получил и поверил в эту праведность. He describes the God whom Abraham believed. Описывает того Бога, в которого верил Авраам. At the end of the verse he said, and calls things that are not as though they were. Ибо Писание говорит, поверил Авраам Богу, и это вменилось ему в праведность. At the end of the verse. И воздаяние делающему вменяется не по милости, но по долгу, а не делающему, но... Какой стих? 17. End of 17. Oh. Как написано? Итак. Yeah, read the whole verse. 17, please. 17? Mm-hmm. Как написано, 17 стих, как написано, «Я поставил тебя отцом многих народов перед Богом, которому он поверил, животворящим мертвых и называющим несуществующее, как существующее». Okay, that's the thing. He is calling the things that are not as if they were. А, вот в чем дело. Он называет тех вещей, которые нет, как существующие. So that means he looks at me. God looks at me and he sees what? Righteousness? No, I'm not righteous. Not by far. Ну, когда Бог смотрит на меня, что он видит? Я праведен? Да нет, конечно, я очень далек от праведности. Yet he calls me what? Но тем не менее, он называет меня как? Righteous, exactly. Can you understand that? And he looks at you, and he sees your problems too. He sees your December 7th. И когда он смотрит на нас, то же самое. Он видит наши проблемы. Он видит наши 7 декабря. And yet he calls you righteous. И тем не менее он называет нас праведным. Isn't that a scandalous thing? Разве это не скандальная история? Because the Lord is our righteousness. Потому что Господь наша праведность. You know, the reformers discovered this principle. It is one of the great principles of Reformation. И наши отцы, реформисты, они открыли эту праведность, которая, и они открыли это в Священном Писании, что и стало основой реформ.
It's a principle of Reformation. Это принцип реформации. And there is a Latin term for that. И это в этом есть очень много. No, there is a Latin term. О, есть латинское определение, название этого термина. It's called simul justus et peccator. На латинском simul это звучит. Simul justus et peccator. Simul justus. Justus et peccator. It means you are at the same simul, simultaneously. Simul, it's at the same time, justus, just. И это переводится так. В то же самое время вы оправданы. And you are a sinner. Ну и в то же время вы грешники. It's a paradox. Это парадокс. But God deals with paradoxes. Но Господь имеет дело с парадоксами. At the same time, we are sinners. We recognize that we are sinners. We fall short of God's glory. Мы осознаем о том, что мы грешники и что мы лишены славы Божьей. Yet God calls us righteous. И тем не менее Господь называет нас праведными. The good news is that God calls us righteous. Вот это добрая весть о том, что Бог называет нас праведными. Because He is our righteousness. Потому что Он наша праведность. Think of your own worst experience in your life. Вспомните ваши худшие опыты в жизни. Your December 7th. Свои 7 декабря. That you want to hide away as far as possible. Который вы бы хотели спрятать куда удобно подальше. And hope that nobody will ever discover. И в надежде, что никто это не откроет. And think that God knows everything in your life. Вы знаете, что Господь знает все о нашей жизни. He sees this secret in your life. Он видит все секреты нашей жизни. And he says, "Do you want my righteousness?" И он говорит, ты хочешь мою праведность? So that you don't have to carry this load of December 7 in your life. Чтобы ты не нес груз этих 7 декабря в своей жизни. You know, Isaiah said. Пророк Исаия сказал. In chapter 1, verse 18. В первой главе и 18 стихе. Though your sins are like scarlet. They shall be as white as snow. Though they are red as crimson, they shall be like wool. Если будут грехи ваши, как багряное, как снег убелю. Если будут красны, как пурпур, как волну убелю. Our lives are like scarlet. Исайя, 1 глава, 18 стих. You know, in the pews you have little sheets of red paper. Вы знаете, наша жизнь, вот она красна этим. Вот на каждом из сидений лежат эти листочки красные. Like scarlet. Вот они как. It's a representation of your life. Это представляет нашу жизнь. And if we are honest with ourselves. Если мы честны сами с собой. Even the best among us. Даже лучшие из нас would have to admit, должен будет признать, that it's a good representation of my life. Что это хорошая истина о моей жизни, представляет that правильно жизнь. It is like scarlet. Это как пурпур. Because we all fall short of God's glory. Потому что мы все лишены славы Божьей. We are all sinners. Мы все грешники. But the good news is that we don't have to live with this. Но добрая весть в том, что мы не должны жить вот так. That we can live like this. Мы можем жить вот так, как белый листок. Because God has promised. Потому что Господь обещал. Do you believe your God? Вы верите вашему Богу? That you don't have to live like this, that you can live like this. Вы не можете жить как красное, вы можете жить как белое. Because the Lord is our righteousness. Потому что Господь наша праведность. All you need to do is to switch this with this. Все, что вы должны сделать, это поменять это с этим. And you can't find this within yourself. И это вы можете найти внутри себя. You cannot. Вы не можете найти это внутри в себе. Because no matter how hard you try, you will never be this. You'll always be this. Потому что независимо от того, как бы вы ни старались, вы всегда будете красные, а не белые. You need to exchange it. Вы должны поменяться с этим. And there is only one place where you can exchange it. Есть только одно место, где можно это сделать. And that is at the cross of Christ. И это место — крест Иисуса Христа. And it takes only
belief. И это требует веры. Only belief. Только веры. To claim what Jesus is offering to you. Обратиться за тем, что Господь And предлагает. I would like to invite us today to make a symbolic act. Я приглашаю сегодня вас сделать этот символический акт. To take your life. You can actually write with an invisible pen something on it, or just imagine that this is your life. Вы можете написать что-то так незаметно на этом листе. Invisible, just symbolically. Да, просто символически, чтобы вы помнили, что этот листок — ваша жизнь. Maybe you can draw the symbol of your December 7 on this sheet of paper. Может быть, какой-то символ вашего 7 декабря на этом листочке. And you can come forward to the cross, where it's a symbol of Jesus Christ. И вы можете прийти к кресту, который является символом Иисуса Христа, и оставить красное, и взять белое. And maybe, David, you can put on some nice music while we do it. И, Давид, может быть, можно поставить какую-нибудь хорошую музыку в то время, как мы это будем делать. Just think of your worst ever experience with yourself when you really were ashamed and unexpectedly you experienced the worst defeat of your life. Вы просто подумайте, вы просто запомните для себя, какое было самое страшное и плохое 7 декабря в вашей жизни. And the good news of the gospel is that you can take that worst experience and take it at the foot of the cross. И чудесная весть Евангелия в том, что вы можете взять этот свой опыт и отнести его ко кресту. And we'll get this in exchange. И получить вместо этого белое. The Lord, our righteousness. Господь, наша праведность. And you can live with this. Вы можете жить с этим. Because it's yours for the taking. Потому что это ваше, чтобы вы взяли. Only by faith. Только по вере. That's good. Yeah, keep it going, please. It's yours for the taking. Это хорошо. Музыка подходит. So, if you feel like you want to exchange this, come forward and take your life. Если вы хотите что-то сделать это, идите и сделайте это. О, Виталий. У него много 7 декабря. Symbols are very powerful in our lives.
Символы бывают очень сильными в нашей жизни. But we need to remember what they represent. Но мы должны помнить о том, что они представляют. It's not the sheet of paper, it's your life. Это же не листок бумаги, это наша жизнь. And we need to remember to come to the foot of the cross. Но мы должны помнить о том, чтобы приходить к подножию креста. Because there we receive God's righteousness. Потому что там мы получаем Божью праведность. The righteousness that will never be stained. Ту праведность, которая никогда не запачкается. And you know, if we do that, и знаете, когда мы это делаем, God is able to change our lives. Господь силен изменить нашу жизнь. And we will be rejoicing in His righteousness. И мы будем радоваться в Его праведности. It will never be ours, это but it will belong наше. To us as a gift. Это никогда не будет наше, но она будет всегда принадлежать нам как подарок. Because the Lord is our righteousness. Потому что Господь наша праведность. And that is the basis of our salvation. И это основа нашего спасения. The life, the death and resurrection of Jesus Christ. Жизнь, смерть и воскресение Иисуса. And the righteousness is ours. For the taking. И это праведность наша, чтобы мы ее взяли. The most scandalous reality in this world. Самая скандальная реальность в этой жизни, на этом свете. God is looking at you and me. Господь смотрит на вас и на меня. And says, I like these people. И говорит, я люблю этих людей. Because he sees the righteousness of Jesus in us. Потому что он видит в нас праведность Иисуса. Let's pray. Давайте помолимся. Lord, today in this symbolic act we have come in your presence with all of our unrighteousness. Господь, сегодня мы в этом символическом акте принесли к Тебе всю нашу неправедность. And there is so much of it. И так много ее. There is no way we can atone for it. В этом нет никакого пути к тому, чтобы искупить это. That's why we came to you. Поэтому мы пришли к Тебе. To receive your perfect righteousness. Чтобы получить Твою превосходную праведность. Lord, please bless us in this experience. Господь, благослови нас в этом опыте. So that we will never ever have to live in shame. Чтобы мы никогда, никогда не продолжали больше жить в стыде. The shame of defeat. В стыде поражения. But we would rejoice in your righteousness. Но чтобы мы радовались Твоей праведности. And would always stay within your covenant. И чтобы мы всегда оставались в Твоем завете. When you are our God. Потому что Ты наш Бог. And we are your people. И мы Твои дети, Твои люди. We thank you so much for that. Мы благодарим Тебя, так благодарим сильно Тебя за это. In the name of Jesus. Во имя Иисуса Христа. Amen. Аминь.